Привет! А можно с тобой, ну, не только познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебя? Ну, честно говоря, у меня даже вариантов нет. Я люблю, чтобы меня называли Лилит. А я люблю, чтобы меня называли Мачу или Супермен. Ну, а все называют Виталика. Ты ничего не понимаешь, я готическая девушка. Я готическая? Я имею в виду, что я девушка год. Да что ты знаешь про готическую культуру? Да что я не знаю про культуру? Да я про культуру знаю все. Культура – это не матюкать, а уступать бабушкам место в маршрутке. Ну, слухай, давай лучше якось то встретимся, посидим, выпьем минеральную воды. Нет, Виталик, не получится. С девушкой-годкой может встречаться только год. Та шо, це що, це получається щось продавці і може зустрічатися тільки продавець? Та ну. Ну, а що треба, щоб бути вашим готом? Нужно бути повністю розчарованим в житті. Що серйозно? Угу. Так це що, получається, я полз жизні гота? знаешь, у меня внучка ця э, Готка. Знаю, но и шо. Так вот, они начинают откладывать деньги на похороны с 15 лет. <звы> О. Ребята, привет, это Виталик. Здрасте. Он тоже разочаровался в жизни. Ну, потому что э, меня не любит Наташа. Так убей себя. Вот что за себя, а не ее. Потому что этот мир не того, чтобы в нем жить. Мы все ненавидим жизнь и ждем, когда она закончится. Ладно, Виталик, садись. Ну, а что мы будем делать? Ничего. Готы просто сидят и думают о четности бытия. А, то есть сидят и тупят. Ну, где я Класс. А давайте поиграем в крокодила. Это как? Ну, я буду показывать, а вы будете угадывать, что я показываю. Давай. Вот что это? Смерть. Безсходність. Отчаяння. Подожіть, ви що мультики взагалі не дивитися тішу? Це чебурашка. Капіці. Хоча б варіанти слон, качок. Де ніч? Ну? З вами весело капець. І все, Богдані. Останній елемент. Це. Ура! Давай, Макизру, страмля. А что ты думаешь, сработает? работы? Это же не дискотека 70 -х. по другому на концерт Мерлина Мэнсона просто не пустят. А как правильно? Вот так? Как мороженое лизешь. Виталик, шу! Тебе нужно сменить стиль. Тебе нужна одежда, татуха и пирсинг. А, а давай тебе сделаем колечко в пупке. А давайте мы не вставим 10 колечек через весь живот. Зачем тебе столько? Ну, а повесим шторку. Я познакомлюсь с тюлочкой, так шторку отодвигаю. А там привет. мы зовут Виталик. Ладно, ребята, давайте подберем Виталику одежду. Виталик, успокойся. Веди себя как нормальный город. Да, да, я извиняюсь. Может, я хоть поговорим про что О чем? Меня в этом мире никто не понимает. А меня никто не любит. В этом мире я никому не нужен. Всем на меня наплевать. А мне в магазине никогда сдачу не дают. Что, знаете, я кубин. <реку> пошло, безвкусно. Огурец. Что, я ж думал, что в слова начали играть. Мені на огурец. Вот, ребята, ваше мороженое. А а и что, тоже мороженое едят? А почему бы и нет? Не, ну просто оно такое яркое, а вы такие мрачные. Виталик прав. Мы должны ненавидеть мир и все его краски. Нам нельзя есть мороженое. Давайте сюда. Ну все, 20 гривень пропало. Теперь я ненавижу этот мир. Ой, Ивыня, вчера опять себе вены порезала. И что? Приехала скорая, спасли, успели, молодцы. Слушай, Слухай, если тебе нравится тот доктор со скорой помощи, ты ему так и скажи. А резать вены себе только для того, чтобы он приехал и тебя это перевязал, это тупо, Богданов. И что ты не понимаешь ее, Эдина? Любовь, любовь это всегда боль. Тогда. Да. <звы> Предлагаю назвать нашу группу «Металлопрокат». Жестко и запоминающийся. А я предлагаю песни из ада. Легко и просто. Я извиняюсь, откуда песни? Из ада. А, ну, потому что мы не такое уже послышалось. А я предлагаю назвать группу «Виталика». Просто и красиво. Виталик, ты не понимаешь, наша музыка должна нести такие эмоции, чтобы люди захотели умереть. Ну, а так пока вы играли, то я и так чуть не умер. Видите, мы на правильном пути, раз уж человек захотел уйти из жизни. Я один раз поссорился с мамой и решил уйти из жизни. Я съел четыре упаковки активированного угля, но у меня якусь скачал. Точно. Виталька молодец, дал нам хорошую идею. Давайте напьемся снотворного и вместе умрем. Нет, давайте лучше напьемся слабительного и умрем так, что и в газетах напишут, и по телевизору покажут. Нет, нам все вместе нужно броситься под поезд. Да, конечно. В мене кроссовки новые. Не дай бог все разрежу, а мне мама их тупо купила. Ребята, у меня лучшая идея. Давайте выберемся на крышу и сбросимся, взявшись за руки. О, класс! Только это дело серьезное. Мне надо посоветоваться с мамой. Алло, ма, привет. Э, скажи, а можно я с мальчиками сброшусь с крышей? <режит> да, взрослые есть. У дед чисто. Угу. Хорошо, спасибо, давай. Разрешила. <режит> все нормально. Только это, давайте кто-то все это снимет на телефон, чтобы я вечером маме показал. <режит> да, и чур крышу выбираю я. Ну что, все готовы? Да! Давайте закончим это вместе и сразу. <связать> а где Виталик? <связать> <связать> Классно! Да? Виталик, да ты красавец! Мы прыгнули и живы остались. Да ладно. Слушайте, если захочете еще раз покончить с собой, то обращайтесь. А давайте еще раз. Э, Лилит. Я в тебя давно хотел спитать, а хоть ты сексом занимаешься? Нет, мы полностью разочарованы в жизни. Ну так давай, будешь во время цю плакатиру зачароваться еще больше. А, <свес> а ты слышал? Вчера на переезде панду поездом сбил. Слышал, это ведь моя любимая группа. Проходим, проходим, не стісняємся. <гум> мама, привєт. Шо це так? Шо? Я спрашиваю, як це називається? Так, мама, вся ця одєжда – це состояние моєї душі. А це Ліліт, вона моя гёрл. І ми будем зіть вместе, ясно? Я не про одєжду і не про гёрлу. Я спрашую, як ти мог пойти гулять і не поубирати у себе в кімнаті. А, ну, а, мама, тут в зі немає ніякого смислу, а в уборці тім більше. Так, об этом ми з тобою потім поговоримо. Premises, скажіть, чим ви збираєтесь займатися з моїм сином? Ми будемо любить друг друга. А коли любов стане невиносімою, ми підемо в ванну і переріжемо собі вени. Коли я була молодою і наша з парнем любов становилася невиносимою, ми теж ходили в ванну, но займалися там сувершенно. Значить, так, в этом домі я запрещаю говорити всякую ерунду ясно каже ясно потому що я чувствую щас таке начнеться що тобі умирать не захочеться ліліт Ідіть домой. Віталіку всього 31 год. І он очень легко подається под дурное влияние. М -м так буде краще. <клух> ну, если ты вдруг захочешь когда-то повеситься, звони. Я знаю один дачный клуб, там можно отлично повесить. <клух> ну, Шу. Ти наказан! Якщо хочеш щось сильно порізати, іди на кухню. Поріж цибулю, капусту, картошку на борщ. <звук> <звук> Не, ну, в принципі, правильно. В углу краще стоять ситим, чим голодним. <звук> Віталік! Шу у нас води. А куди можна сходити і узнать, почему у мене нет тілочки? Пока у нас нет води никакой тілочки. Ти ж грязний, як шахтюр. Не, ну мама, ну а що ти хотіла? Я вчора весь день грав в войнушки. Ми з пацанами цілий день рили. <рес> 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 ти оприділись. Ілі окопи, ілі тілочки. Так, мама, войнушки не трогай. Це святує. Віталік, ти з п'яти літ іграєш в войнушки. Не стидно? Тобі вже тридцять один год. Зато я за це время прийшов путь від солдата до генерала. Ясно? А не кожен може цим похвастатися в моєму бузі. Кругом раз, два. Та не тобі, це собі. Нема води: холодний или горячий. Блин. Мама. А у нас якої води нема? Холодний или горячий. Віталік, ти що, іздіваєшся над мамою? В нашому домі взагалі гарячої води нема. Я ж тобі в ванну воду в кастрюльками ношу. Я знаю. Я просто а, забув а, м... Не Забув варіськи. Давай, крутий, крути, крути Євгеню, ну, що ти як дохла муха. Зараз сяде ноутбук, фільм не докачається. Давай. Ну його в баню, Підемо, вдома зарядимо. Крути до дому. Там дорого. Крути. Крути, Евгенів, накрути. Крути! О -о -о. <реклама> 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 Сумасшедшая женщина. В нас нема холодной воды. Какая улица? Ну, красивая, широкая. Я понимаю, а название улицы какое? А, ну, так что ж вы сразу не сказали? Мурочите мне голову. Улица Тусузова. Кутузова? Да, да. А дом какой? Ну, там все на стене сбоку надпись «Цой жив». Ну, а номер дома какой? Блин. Да шутка, шутка. 10Б. Да, действительно, у вас нет воды. Разрыв на трассе. Спасибо. Теперь все ясно. Це вам. Мама! Да, нема води. Разрыв на трассе. А когда будет? Кто? Вода! Ау! Oh. Так, подожди, ти не сказала узнать, когда буде вода. Ти сказала узнать, чому немає. Води. Виталик, іди к директору Жека і спроси, кода буде вода. Капець, мама, ти їх всі тюлочки, сама не знаєш, що ти хочеш. директор Жека. Жека, вот если ты директор, то скажи мне, пожалуйста, когда в моем доме опять будет вода? Войдите в мое положение. У меня нету ни денег, ни людей. Не, ну вы войдите и в мое положение. У меня вообще нет воды. Как мне теперь цеплять тюлик? Я что, должен это делать грязным? Извините, ничем помочь не могу. У вас возле дома разрыв? Если хотите, чините сами. Зашибись. Я не понял. Я в этой стране шу. Все должен делать сам. Ты что ты такие робишь, а? Ты платежку видела? Мы столько бабла сейчас выкидываем на уборку придомовой территории, что зараз мусор можем прямо в окно выкидывать. Так, вроде где-то тут. Может, за одной окоп будет, чтобы в играть. Вот так. Вот что значит клей, тримотка, скотча, клеюнка и пластилин. Все, вот так будет. Разрыв где-то здесь. Угу. Молодой человек, это вы вырыли эту канаву? Сколько раз сказать? Это не канава, это окоп. А кто вырыл? Военная тайна. Здесь проходит газопровод, а вы его повредили. Вы понимаете, что это означает? А вы понимаете, что в любой момент армия из соседнего двора может на нас напасть. А мы не готовы. Какая армия? Уже два часа перекрыта транспортировка газа в Европу. Не знаю. Вообще никаких проблем не бачу. <laughs> У нас как раз переговоры с партнерами, они срываются. Как мы объясним это партнерам из промгаза? Так, я не понял. Я шо, в этой стране всю должен делать сам? <laughs> Ладно, поехали. Руку давай. Опаздывают. Потому что нечего сказать. Мне кажется, мы их прижали к стенке. А это кто? Не знаю, они здесь каждый день меняются. Так, э -э, здрасте. В меня очень мало времени, поэтому давайте кажись, что треба. Ого, это покруче всех остальных будет. Mm -hmm. Мы хотим по 500 долларов за кубометр газа. Скуку? Нет, это дуже дорого. Дорого. Ну тогда мы вам его не продадим. Ну и пока. Ого, какой крутой мужик, а? Подождите. Мы готовы выслушать встречное предложение. Не научу вы за Вы сами не знаете, хотите вы продавать чини. У нас тут між до серйозні переговори. А ви. О! Прикольна штука. Які ваші пропозиції? — Ми предлагаємо 200 доларів за кібер. Двісті доларів це мало. Ну, для нас і це дуже дорого. Поймите, это не конкурентное предложение. О, зато мы будем платить вовремя и не будем воровать. Ну хорошо, а, а если 400? Тогда мы будем вовремя платить, но и воровать тоже будем. Мы продавать не будем. А я могу задержать дыхание на три минуты. Простите, но у нас серьезный переговор. А вы всякую хинею несете. Ну как человек может задержать дыхание на три минуты? Ну максимум на две. И то не каждый. Спорим! Разбей! Засекай! Я язиком языком их до носа достать. Там на шестой странице вообще тюлочка. У -у -у. Ну что, переговоры прошли очень сложно, но мы... Я рад, что мы достигли компромисса и э, пришли к соглашению. Да, вот это я ещё добавлю, что переговоры прошли дуже легко, потом мы поехали в сауну с тюлочками, Ну правда, один наш партнер трохи немного выпил, и уборщица... Но ну, а так, в принципе, все пришло нормально. Скажите, а цены на газ в следующем будет? Какая Когда будет повышение? Ну, откуда мы знаем? Ну, что вы начинаете уже? Олег Олегович, на переезде панду поездом сбила. Я и так знаю, что операция провалена. Эта кодовая фраза уже не актуальна. Начинайте операцию на переправе коня. Поменяли. Мама! Ну понятное дело, но будущий гос. Не поняла? У нас? У всей страны. Виталик. Спасибо вам огромное. Мы даже не представляли, как вам удалось достичь таких необходимых нам соглашений. Ну, мы я, я вам скажу, что с Тулочком и договариваться сложнее. В знак признательности мы хотим вам вручить пост министра ЖКХ. дачу в конче заспи. Ну и служебный Мерседес. Ага. Сейчас. Спасибо, не надо. Віталік, подумай, що ти робиш? Мама, сама подумай. Ти знаєш скільки бензина жре Mercedes. Нам прийдеться всю квартиру продать. Ну, а в конці заспор. Електричка ходить до неї час. На що нам ця головна А міністра ЖКХ тут взагалі все понятно. Одне кидало на ровному місці. Так що спасибо, не треба. Ну, тогда позвольте. Шо? Вручить вам... Вы что, вообще за лоха держите? Вы думаете, в меня нос забитый я ничего не чую? Вы аж краской пахнет. Наверное, только напечатали и принесли сюда. Так, не надо наглеть, дебет. Алік. Шу. Ти опять жестоко налажав. Просто я не продаюся. Тим более за нарісований дім. Так, вода є. Да. Я... я думаю, що тюлочки, вони як вода. От єсть холодний. А есть горячие, и если холоднее есть всегда, то с горячими, конечно, бывает перебой.